Прилетел вдруг волшебник. Очевидцев посадки сине-белого вертолета на охраняемой природной территории ищут на Камчатке. Помощи просят сотрудники сети природных парков «Вулканы» Камчатки. В сообщении говорится, что «восьмерка» села днем 30 июля в районе лавовых пещер в природном парке Южно-Камчатский. Командир воздушного судна опустил машину в не специально оборудованном месте на твердой поверхности. Очевидцев данного инцидента просят откликнуться для всестороннего и объективного расследования административного дела.